Я хочу представить следующего героя нашей программы, а именно человека, который вывел из себя не просто руководителя соседней страны, а и всю кремлевскую пропагандистскую машину. Вы, наверное, догадываетесь, о ком я говорю. Это человек, который поднял украинский флаг над столицей Российской Федерации, Москвой. А именно Руфер Григорий Мустан. Впервые именно в программе Храбрые сердца руфер Григорий Мустанг поведал детали своего подвига. Внимание на экран. Це зробив він. Я взагалі не розсчитував на реакцію. Ну, я це зробив за своїх убеждень і все. Ну, як сложності не було особливих. Ну, токи сильний ветер був. Я собі ще по улісах покрасив немного. Красив з обох сторон, щоб з кремля теж було видно людям. Киянин Григорій Мустанг ошелешив росіян, розлютив кремлівського царя і потішив усю Україну напередодні дня прапору. Мені дуже сподобалося. Що напередодні свято українського прапору розфарбували в наші кольори в Москві на висотці, можливо, найбільше висотки. Я вітаю цих українців. Слава Україні! Він зі смертю на ти він любить висоту і ризик. Український екстремал випробовував долю на найвищих дахах і мостах Європи. Це його стиль життя. Однак прославили його кілька балончиків фарби і український прапор. У мене з собою була сумка, рюкзак. Я використовував 5 балонів Монтана Блэк і флаг один, і все. Йому завжди щастило. Пощастило і цього разу. Я взагалі думав, що мене арестують в аеропорту. Тому що це було дуже логічно. Ну, Самоліотів не так багато літають в цей день, по крайній мере. Але Но... Российское правосудие работает иначе. Они взяли четверых людей, которые оказались сам случайно. И все. Дело можно закрывать. Начались экспертизы, начала появляться краска, какие-то перчатки, какие-то непонятные улики. Много странных вещей. Робити невинных винными в стиле кремлевских спецслужб. Саме это спонукало его превселюдно признать свою вину. Ну и после этого я уже решил написать об этом, что преступление раскрыто. Відразу після затримання, нібито підозрюваних у вандалізмі, Григорій опублікував у своїх соцмережах чистосердечно. Однак російські Шерлок Холмси це зізнання проігнорували. Вместо этого задержали ще двох чоловік. Сейчас они сидят в СИЗО. Ті четверо під домашнім арестом. Ну, я думаю, все прекрасно знают, що це зробив. Я один. І И... ну, це Росія. Я думаю, там примерно происходит все так. Сидит слідак, он такой. Значить, дело было так. Після повернення в Україну Григорій продовжив знущатися над Кремлем. Відзнятий на верхівці висотки 20-секундний ролик він продав кремлівським пропагандистам з каналу Life News за 5 тисяч доларів. А отримані кошти пожертвував на потреби АТО. В общем, я слишком много покрасил, надо было стоять на месте, ждать, пока оно высохнет. И буквально минуту, наверное, я вытащил камеру, сделал 2-3 снимка, снял видео 20 секунд, положил камеру и все. Перелез на другую сторону и продолжил красить. В общем, звезду красил я один, я украинец. А сидит сейчас, ну, под следствием 6 человек, они все россияне. Так работает российская полиция, поэтому я бы им хотел помочь. Со всех улик у меня остались только вот эти кроссовки. Их два. И они в краске. Один кроссовок я могу отправить в следственный комитет, если они со мной свяжутся. Как улику вы можете проводить эксперименты, делать с ним что угодно. Вот он ваш. А второй э, я выставляю на аукцион. Мы не можем показать большего, больше информации про Григория Мустанга в целях просто ну, безопасности. Совершенно очевидно, что российские спецслужбы все делали для того, чтобы задержать этого мужественного парня с храбрым сердцем, который разрисовал, собственно, звезду в центре России в Москве. Но уже в одной из следующих наших программ мы обещаем, что руфер Григорий Муштанг будет нашим гостем. А, ну, Судя по вашим горячим аплодисментам и по вашим улыбкам и светящимся глазам, наверняка есть что сказать. Сергей Васильевич, как вы оцениваете поступок Григория Мустанга? Я восхищен. Спасибо. Игорь, вы? Мне нечего добавить. Я горжусь, что у нас есть такая молодежь. Спасибо. Юрий? Справжний человек крапка. Побольше бы нам таких. Сереж, а что думаете вы? Но ну, он так просто об этом говорит, как будто это, ну, обыденное дело. Просто вот взял, пошел, залез на шпиль, покрасил звезду и вернулся. Вячеслав, а что думаете вы о поступке руфера? Ну, это без обид, что здесь меня не перебьет в аукционе никто. Да. А... Вы хотите сказать, что... Ну, я хочу сказать, что... Вы хотите приобрести этот кроссовок? Да, да. да. <свят> Если можно, два. Я буду мне ходить. Деньги отдавать гораздо легче. Это, это, это такой стереотип, поверьте. Вот люди, которые там, и все, что они переживают, это гораздо Спасибо сложнее. На, на самом Поэтому... деле, то, что делаете вы, то, что делает каждый из сидящих здесь в зале, не имеет цены вообще не имеет цены. Защита своей земли, родины, матерей, детей не имеет цены. И эти слова благодарности, опять же, всем вам. Внимание на экран. Дорогие наши защитники, я хочу вам сказать, что вы для нас это основная поддержка, а мы для вас. Хочу, чтобы вы всегда верили в себя и помнили, что мы вас любим, поэтому повертайтесь живыми до нас. ребятам всем, те, которые находятся там, я искренне от души желаю, чтобы они вернулись живыми домой как можно быстрее к своим семьям, детям, женам, мамам. Большое им спасибо за то, что они находятся там. И на данный момент нам более спокойно, допустим, чем было раньше. Люби наши, мы вам обозможно пушаемся. Мы дякуем вам за силу и вашу хоробрость. Вы, то я наша гордость. Дякуем. Он успешный спортсмен.